Здорово. Малый, ты точно у деда ночевать остаешься? Бать, да конечно, там еще столько еды в холодильнике осталось. Не хотел тебе рассказывать, но видишь, зуба нет. Дед выпертел. Я все слышу. Бать, ты что, сейчас серьезно? Конечно, а еще он храпит. Да так, что стены трясутся. И самое главное, фиг разбудишь. Дед! Да иди уже, дитё пугаешь баснями всякими. Ничего с ним не случится. Вон какой большой мальчуган. Дед! Ну что такого-то? В мужской компании ж сидим. Газики. Зубки мои. А что, если батя правду сказал, и мне дед все зубы выпердит? Дед, а это правда, что ты бате зуб выпердел? Чего? Чё? Мне батя сказал, что ты ему зуб выпердел, а еще, что ты ночью храпишь. Ой, да слушай ты его больше. Я как мышка сплю. Тихо, тихо. Дед, ты же не храпишь. Дед! Ты ж притворяешься. Так быстро не засыпают. Дед! Подъем! Я тебе чё, как спать-то буду? Подъем! Как он это делает? А что если... Как так? Ты что, храпишь? Я? Да это ты сейчас такого храпуна тут дал. Да конечно, не выдумывай. Мне завтра рано вставать. Ну, слава богу. Ну все, ты доигрался, дедок. Сейчас я тебе устрою. Подъем, дедок! Дедок, подъем! Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет море. Нет, да? Ладно, перейдем на тяжелую артиллерию. Ну как так можно спать-то? Вообще пофиг. Ну, пожалуйста, прекрати храпеть. Let's go, мало. Бежал, аристократ. Сука, на мне деньги за такое. Моргенштерн? Мне, говорит, выруби это говно, а сам напевает. Ща я засниму, как ты тихо-тихо спишь. Ну! Хитрый партизан. Ну ничего, и не с такими справлялись. Собирайся, дедок. На улице сегодня ночевать будешь. Ты тут сегодня спишь? И походу я тоже. Не понял? Что происходит? Мелкий, ты что спишь? У нас походу дом стыбзили. Дед, не кричи, дай поспать. Не понял? Сколько спать-то можно? У нас, говорю, дом стыбзили. Вообще пофиг.